Привет, ребята! Сегодня я хочу показать вам нашу чудесную кафедру. О ней я уже упоминала, говоря, то, что можно ходить по кругу и никогда не забудешь. Сейчас мы находимся рядом с входом. Мне кажется, было сейчас зайдет. Привет! Вот. Извините. Привет, Миша. Это было вступление. Так вот, мы тут сегодня нашли важную вещь. Вот как бы дыра в стене, на самом деле можно в нее залезть. Вот, это много всяких непонятных штук. Ну ладно, вот, а теперь, собственно, можно идти по кругу. Это кабинет, в котором мы всегда занимаемся. А что сейчас здесь находится за углом, это очень важно. Я думаю, стоит прокомментировать. Именно ты вот снимаешь, а могла бы тоже немножко, в общем, что-то сказать про эту стену, которая вся обковырена. Кто же сделал это, как вы думаете? Давай покажем, как мы это делаем. Там, кстати, смотри, смотри. Вот, ну, я кажется, до потолка там. Мне кажется, тут ничего не видно. А, ну ладно, пошли дальше. Тут вот уж точно ничего не видно. Вот трубы-то, Аня. Трубы, да, ну трубы, а свет, тут не включить никак. Е -е -е. Это очень важно. Покажи эти трубы, чтобы потомки потом увидели все это. И вот стояки, стояки. Мы же знаем, что это стояки называется. Важно. В стену, все руки у нас э, пачкаются в звездке и в плесени, в которой, да, кстати. Поэтому мы потом идем к этому зеркалу, к туалету. А где, кстати, маленькие раковины? Тут нет, другой. А тут открыто, что ли? Мы покажем маленькую раковину, смотри. Смотрите, ребята, какие у нас маленькие раковины и розовые полотенца. И тут даже мыло какое-то розовое, это оранжевое, красивое. И корячущиеся эти, господи, ящерицы, во, на коврике. И маленький вон чистилка. Я надеюсь, что вам видно уже. Пахнет там не очень, но не так страшно, как везде. Надо порядок везде. Ну вот, а мы можем идти дальше. Там Валя что-то делает. Ну, в общем-то, сейчас мы уже почти закончим. А, что? А, да, это информация. Тут мы можем смотреть, когда нам отдыхать, когда нам мозгчопсом заниматься на сессии, когда нам практиковаться на заводе летом и прочее. Вроде устроить. это важно. И вот, если пойти сюда, то мы пришли на, на тот же вход. Видите, по кругу, как не заблудиться нигде, и можно обойти. Программа. Вот они. там, находится аспирант, который ходит в женском пуховике. Вот. Ну, собственно, все, ребята. Бунваля чем-то занята, и мы